Какие міста под загрозой массовых ракетных ударов? Пока не вижу того, что обмены будут кореицам на украинцев. Россияне. Россияне фортуна падает сразу. А загалом, як це все вплине на стосунки Північної Кореї та Росії? Все ж таки зараз а, вони зазнають таких неприємних моментів, досить багато полонених, багато смертей чи вплине це в подальшому на розвиток? Ніяк. Карта дурня падає зразу П'ятірка жезлів. Взагалі ніяк. Ну тобто вони знали ж що вони йдуть, в принципе. Тобто надалі а, будуть допомагати їм людським ресурсам. Я думаю, що у них є якісь там контракти, договорняки, як я кажу. Так. Да. поки я віжу. ну, типу, ти мене о Том будуть ще, да да. да, да, Примукати к Росії, так. Зараз хотілося би також дізнатися щодо Києва, які зараз найближчим часом є загрози для міста, які цілі, якщо вони є. Так, для креози мы притасуем тогда сразу. По обстрелам нас интересует. Так. Сразу покажут окраину Киева. Это первая тут пятерка мечей падает. Я так понимаю, что все-таки это касается... Ну, не хочу окраины называть, да, бровары. С той стороны вот туда. Там, где бровары и так далее. Обстрелом будет. Да, не район. Да. Что саме житловие будинки чи инфраструктура? Дроны падают. Что -то, что -то такое. Так, есть вероятность, что какие-то осколки упадут на, я не знаю, просто какая-то, как знаешь, на что похоже, типа как. Гоняют, вот помнишь, на, на Ашане и так далее, есть эти парковки. И гоняют на машинах там часто очень. Ну, учатся водить. Понял, о чем я говорю? Паркинги вот эти вот. Ты паркинг же называется? Не паркинг называется. Ну, как он называется? Ну, є навчальні майданчики, а є паркинги, так. Только паркинги не которые, типа, крытые, а которые вот возле Ашана. Большие, короче, супермаркеты, большие магазины, там огромные парковки сверху. Типа, как возле эпицентра и так далее. То четко показала. И я что-то думаю, что... Я не знаю, где у них там есть эпицентр. Мне что по ощущениям, опять... Какой-то магазин, здесь десятка пентаклей падает. И десятка пентаклей, и, короче... Мы когда-то, когда предсказывали эпицентр, просто такая же падала комбинация карт. Вот я не знаю, где в Брабрах, эпицентр есть. Но вот эпицентр показывает. Да? Смотри, район Киева, это левый а про... берег. Это левый берег. Я не знаю, окраина Киева, левый берег. Троещина, Деснянский район, Браворы, то есть. Это все Окраина Киева считается, по сути. Эпицентр показывает. Снова. Дьявол, луна Ну да. Ну ж токату прилітала на Сокарки, окарки, пам'ятаєш, але куди прилітала? У нас орті вже. Взніки іли куди прилітала, поцінту. Вот саме епіцентр не пам'ятаю, біля на подвір'ці дуже багато, але я не пам'ятаю, чи то це, це був саме епіцентр, але І я думаю, що це до цього. Угу. А... Да, говори. Так, а... Ма щось засумували глобально. Давай просто я розумію, що не твій козиль взагалі дивитися хороші позитивні новини. Але тим менше, давай принаймні спробуємо, чи буде впродовж цього місяця щось хороше, щось втішне для України і українців. Не знаю, тоні люблю смотри. Я знаю, знаю, але як правило, ти одне щось знайдеш, і воно гарантовано збудеться. Ну, такое хорошее событие спрашиваю. семерку кубков, когда покажут, карта иллюзий падает, но я не знаю, что тут отвечать, конечно, можно. М -м ну да, фортуна вот падаю. И я и рождение у меня в конце <за> месяца спасибо, показали мне класс. Карты иногда просто, Карты иногда так мочат. Честно, вот смотришь, они пытаются понять, а они тоже шутники.

Ты знаешь, я думаю, что будут вот обстрелы Крыма. Тут юг падает, башня, смерть, дьявол и какой-то мужик. Кого-то прибьет, короче, в том Крыму, какого-то коллаборатора. Давай так, не, скажу, не будем про Крым говорить, тут скупка в перевернутый. То с Кубков часто падал на Херсон раньше. А когда он начал падать перевернутый, ты понимаешь почему? Это водосховощи, которые нам осушили. Я думаю, что есть вероятность того, что обстрел будет Херсона, и погибнет какой-то коллаборант. Вот, смотрите, даже покажу эти карты. Крым или Херсон? Ну, то скубков перевернутый больше все-таки про Херсон. Вот. Верим и ждем. Вот, видишь? Будет куда то прилет, и от прилета погибнет какой-то коллаборант. Это хорошая новость. Трембита по Москве не планует лететь в часом? А, смотри, тоже смотрела касательно Москвы. Я думаю, мне снимался сон, когда-то, может, ты помнишь, я видела это Москву реку и мост через нее. А недавно мне приснилось, что стою, типа, какая-то две башни, короче, я такая, что это, блин, не или что? А потом понимаешь, что это Москва. Я такая, о, думаю, отдавайте давайте сюда-ка ракеты свои. Я просыпаюсь, короче, поняла? Я понимаю, что если Москов-Сити стоит возле стоит рядом с Москвой рекой, там есть мост, но, скорее всего, полетят, не знаю, дроны, ракеты меня не интересуют это. Полетят туда. Вот куда, поняла? И я по сну помню, это было первый раз, когда снился мост. Это было либо весна, либо лето. тепло. Ну, зеленые деревья были. Сейчас то же самое. Показала не зиму. Это не зима. Вот, поэтому, да, должно полететь. Уже ждем этого очень сильно. На твоей день народження Ті, хто керує на мой день народження день рождения Зеленского 26-го у него или 25-го 4 го я не помню, короче, у меня 29-го. Я думаю, что там начиная с дня рождения Зеленского, обстрелы будут Украины. И Киева. Они будут пытаться стрелять туда, вот в Урядовый квартал. Посмотришь.